Что ты делаешь? Когда человек ударит цветы, он не понимает, что его любят. Значит, что-то важное происходит между людьми. А еще говорят, если бросить цветы в море, то где бы он ни был, он почувствует и узнает, что о нем помнят. Все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. Все твои обещания пустота. Я так не могу. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам, все так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделал последний вздох. И звезды мирно будили, как будто ты меня. Я каждый раз загадывал тебя, не потерясь. Что? Я не люблю тебя! Я люблю Стефана! В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина Так в вот, 6 что решило твое сердце. разбитая душа. И все твои обещания. Побудь со мной таким. Дай мне к тебе привыкнуть. Папа, откуда в драконах берутся дети? Папа, ну как я появился? Ей 1000 раз рассказывать эту историю. Она хочет знать продолжение. Продолжение. Продолжение в том, что детей драконы находят на море. Мы случились однажды, больше мы не смогли, и весна отказалась просить за нас.